Всем добрый вечер, друзья. Приехала на дачу. Вот такая погода у нас 4-е сутки. Ужасный ветер. Состояние дурацкое. Этот ветер. Самочувствие я имею в виду. И будет у нас еще до субботы. С воскресенья до субботы. Неделю целую. Вот такой ветер. Все засохло. Жара. Дождей нет. Не знаю, сегодня попробую покосить. Купила я триммер наконец себе. Забрала электрический. Буду сегодня пробовать вечером. Потому что днем вообще ветер невыносимый. Сейчас хоть немножечко поменьше. А с утра и днем это ужас вообще. Все засыхает. Пойду гляну по свои огурцы. 3 дня я здесь не была. Все засохло, наверное. Потому что неважно себя чувствовала, поэтому 3 дня сюда не появлялась. Да и по такой погоде не очень желание было сюда ехать. С таким ветром. Вот, а тут у меня что творится? Вроде что такого нового. Пойду сейчас посмотрю. Все цветочки обтрепанные и погоревшие. Вот как такая погода? Какие цветы выдержат? Никакие не выдержат вообще. Все засохли и обтрепало их все. Ветки нападали везде. Вон что творится у меня. Везде лежат обломки веток. Везде вот они, палки, ветки. И там везде. Все это нужно собирать. Короче, очень. Орехи сыпятся. Орехи. Надо сегодня попробовать. Готовые они для ответренных. И помидоры все растрепанные. Вон. Отлетели 2 помидорчика. Зелененький облетел. И вон попадали все. Короче, у нас тут не понос, так золотуха. Не коровы, так жара. Не жара, так ветер. Вот все, помидоры мои валяются. Ладно, пусть лежат пока. Хорошо уже. Часть собрала. Оборвалось что-то здесь. В общем, вот так вот у нас. Вот 3 кустика завядшие, которые я показывала раньше. Все поваленное. Тут стоит, пока держится. В общем, погода нам не дает передыху. Я думала, огурцы совсем не засохли тут. Ну, не совсем. Тоже их везде мотыляет тут. Вот они, огурчики есть. Ну ладно. Здесь тоже огурчики есть. Вот они. Маленькие корнишончики. 2. Здесь тоже вроде растут. Здесь даже вот он какой вырос. Сейчас съем. В общем, вот такой вот у нас ветер. Ветер не сильный. С утра был сильнее намного. Порывы бешеные. Пойду разгружаться вечером. Отец свой разгружу.
держать. И потом попробую немножко покосить возле бытовки. В общем, так. Такая у нас ситуация. Помидорки поспели. Вон там. Эти маленькие не сильно обтрепанные. Ну, хорошо. Там тоже он поспевает. Последние помидоры мои. Огурчик вкусненький, вкусненький. И еще завтра выкопают эти все последние мои кустики картошки. Тут их 7 штук осталось. Надо их выкопать, все оставшиеся. И клубничка моя спеет. Вон там маленькие. Остатки клубники. И в очень неприглядном виде мои тыквы. Ветер их все истрепал. Вот. Тыквы большие. И здесь уже выросла. Вот она. Тыквы. Не знаю, до каких они размеров должны вырасти, но уже большие. Вот такие. Раз, два. Ой, даже считать не хочу. Эти такие же, обтрепанные. Ай-яй-яй. Какие-то сплошные катаклизмы. И жара, и ветер. В общем, какое-то лето в этом году очень ужасное. Что весна, что лето. Не знаю тоже, когда они поспеют. Спелые они, не спелые еще. В общем, вот так вот у меня здесь. Ладно, пошла я разбирать вещи. Даже вон пижма почти лежит. Я спустилась и устонка. Вот такая красавица у меня здесь. Вот такая. Знаете, как красивая. Сиреневая, сиреневая с беленькой. Вот такая. И это такая же. Первая была прям сиреневая, а это сиреневая с беленькой. Все сохнет. Красотка цветет. Пижма зацветает. Раскрывается, вот она. Но она лежит практически. И все. Больше тут ничего нового нет. Все. Ужасная погода и самочувствие такое же. Ужасное. И вон что стало с моей помеей. Она практически вся обвисла, ее обтрепала и засохла почти. Сейчас буду поливать хоть чуть-чуть ее. Ну что, друзья, скажу вам, намного легче, чем бензиновым триммером. И косит вроде так неплохо. Вот я дорожку начала косить здесь. Конечно, не такая мощная, как та у меня была коса. Но, в принципе, она скашивает довольно высокую траву. Вот я здесь прошлась. В принципе, неплохо. Надо приноровиться к ней. До туда скосила. Вроде хорошо косит. Не знаю, насколько его хватит, как он будет работоспособен. Нагружать его, конечно, сильно не надо. Надо давать его отдыхать почаще, чтобы он не перегревался. А так вроде неплохо. Посмотрим, как там. Потом дебри буду косить. Ну, тоже маленькими кусочками буду, чтобы не перегревала. В общем, так, как-то так. Набрала уже бочку почти воды. У меня воды вообще не было. Эту перевернула, чтобы она высохла. Потом завтра наберу и эту бочку. Хватит мне пока сегодня одной. Полила я огурцы свои и перцы полила. Вот цветочки надо полить вечером. Там еще вверху. Сейчас наберется, немножко постоит вода и полью цветочки. Так что
Вот мой золотой помощник теперь. Я надеюсь, мы с ним подружимся и не будем друг друга обижать. Ни я его, ни он меня. Как с прошлым. Я с электрической техникой дружу. Я с ним дружу. Кстати, работает он очень тихо. В принципе, нормально. Вот так вот. Не сильно громко. Так что теперь буду косить. Ура! Ну что скажу, мне пока нравится, как она косит. В принципе, нормально. Даже высокую траву. В общем, всем пусть отдыхает, я пошла покушаю. Вот так, друзья, делаю себе кофе с утра. Ночью вырубился свет, позвонила в электросети, наверное, где-то авария. Завтра в течение дня приеду. Так. Буду делать себе кофе. Газа у меня тут нет, к сожалению. И вот такой у нас ветер. Прекращает дуть. До субботы не прекратит, сказали. Ну ладно, будем терпеть. Чайник закипает. Так можно и кушать себе приготовить что-нибудь. У меня есть на чем сковородка. Ну что, водичка кипит. Пошла пить кофе. А на улице кошмар. И конца и края ему нету, этому кошмару. Помея моей все, наверное. Наверное, она погибнет. Так ее трепет, ужас. Вот такая погодка у нас. Это уже у нас какой 4-й день сегодня, 5-й день сегодня. 5-й. Еще завтра, до субботы, короче. В субботу вечером только по прогнозу он должен прекратиться. Дует без перерывов. Да, друзья, если моя бытовка выдержит этот ветер, потому что, слышите, как крыша громыхает, то это будет, конечно, чудо, и она выдержит тогда все. Крыша ходуном ходит. Не знаю, выдержит или не выдержит, посмотрим. Но 4 дня уже продержалась. Надеюсь, она еще 2 дня продержится. Бытовка ходит ходуном. Это ужас. Да. Да, друзья, за всю свою жизнь здесь, сколько я помню себя, чтобы такой ветер длился столько времени долго, не переставая, я такого не помню. Или природа сошла с ума, или это происки империалистов. Так что такого ветра без перерыва уже 5-й день я вообще не припомню. На моей памяти такого не было здесь. Ну, день-два. Чтобы такой ветер, бытовка ходит ходуном. Я не знаю, выдержит она или не выдержит. Прошлась за водичкой по улице. Всему конец, помидорам конец, цветочкам конец. Все. Все истрепала, все отбила, короче. То, что не сделала корова, доделал ветер и засуха. В общем, такие дела.